В этом году наша страна отмечает 75-летие победы в Великой Отечественной войне. Ровно 75 лет тому назад наши деды и прадеды, отбросив страх смерти, силой непобедимого духа, теряя друзей и родных, дошли до Берлина и уничтожили логово фашизма. История в фотографиях запечатлела моменты, как бойцы, на миг забывая о войне, пели любимые песни и танцевали. Исполняли танцы, которые они знали и умели танцевать, в том числе популярный в предвоенное время вальс. Из года в год мы отмечаем 9 мая – День Победы. Во всех городах и селах проходят военные парады и праздничные мероприятия, в том числе ежегодные всероссийские акции «Вальс Победы», когда люди просто выходят на улицы и танцуют вальс. Есть люди из мира культуры и искусства, которые чувствуют дух времени и в своих творческих проектах соединяют прошлое, настоящее и будущее. Одним из таких замечательных людей является руководитель народного коллектива бального танца «Мозаика», заслуженный работник культуры Республики Саха-Якутия Михаил Захарович Сивцев. Михаил Захарович является одним из первых хореографов Якутии, которые стояли у истоков развития бального и спортивного танца республики. Сейчас он идейный вдохновитель, организатор и автор многих творческих проектов, в том числе и проекта «Вальс Победы». Я впервые в 2009 году посмотрел, меня пригласили на конкурс как раз перед 9 мая, да, проходил конкурс по старинным бальным танцам. Я там посмотрел танцевальные пары старшего поколения, да, и мне это как-то очень вдохновляло, как они красиво танцуют. И потом в следующем году я, благодаря моим наставникам Елене Степановне Прокопьевой, да, Дора Павловна Протопоповой, они сказали, что хорошо было организовать, да, вот, фестиваль, конкурс исполнителей бальных танцев. Главной целью этого фестиваля является показать нашим молодым поколениям, да, средним поколениям, какие старинные танцы перед войной танцевали. И благодаря заместителю председателя Евгении Александровне Михайловой, первым министром культуры, духовного развития Республики Саха Надежде Михайловне Зайковой был организован первый фестиваль в 2010 году. Сначала мы танцевали 50 лет Победы, а потом второй день проходил финальное соревнование в государственном цирке. Участников было много, и очень яркие танцевальные пары принимали участие. Артисты Саха-театра, пары госцирка. Это было такое для нас очень красивое мероприятие. Каждым годом у нас формат, танцы всегда обновлялись. В этом, конечно, большая заслуга наших ведущих хореографов, которые с душой работают в области бальной хореографии. Это Екатерина Павловна Винокурова, Светлана Ефимовна Зенурова, Любовь Алексеевна Андросова, Мария Семеновна Соловьева и многие-многие другие. Не только они, всегда очень активно принимали участие молодые хореографы. То, чего меня очень радовало, приходили мои выпускники, которые учились у меня, когда я работал в Артистском институте культуры. А начало было заложено в далеком 1979 году, когда под руководством Минкультуры ЯССР для распространения бальных танцев были подготовлены 40 специалистов с хореографическим образованием. Руководила процессом обучения методист ИНМЦ Любовь Алексеевна Никитина. Мен музыкальный коллеги хиджан Нюрнбергга бальный ку уйрагар зошна килбитим 2 yıllar
Мамалыга Василий Васильевич сален. Он оғобағыны сивсеп Михаил Захарович мен үйерімміде. Оны бүтерен баран, бұл балнайын күйге наға оқты бұтым дейққа, наға сөбіле бітім. Онына жа доғын баратанына кейрен балнайын күйге күске жақтан бұт. Онына жа музыкальный школа оғыларын чағын әлбәті неген оқылуының балнайын күй құланна оңыр бұтым. Онына Михаил Захаровичтің сөбелеген конкурстарды тәрияққа ден бұл Михаил Захарович көғілі әбіді, Сивсев. Амбастықы балнайын күй күректері бұқымағаттаға. Бұл бұттара, хағаламыттара, онтан жа маяға, бұл қораққа, ұтылдар бұл бұттара. Онтан жа үлелен, оғылырым бүтерен, улатан жебі қыдылы өл болан, баран білі үккілер қалан-қалар болады. Енігінен туғаныққа бұл оғылыр үсі даршы үккілетеққа егінден жаты бұл ретроданс тәрілі біті. Онна осайының ретроданс тәрілі біт тұға өте тоғын сылардаққа нағалған школа айы, клуб айы баллар бұға хағаламыттары же, болбыттары же, балдығы дейді, бешірдер. Оланты хағаламыттан вальсын күй тұрыр бұппыт, ұлған жоңға тұрыр бұтым. Олантан көрен баран бұл ұлған жона мен көйі, үнкөйлілер, наға шөйді көрі көте, наға шөй плачы көтен баран үнкөйлілерін көрен ұлған жоңға метері қанады біттен. Онты хағаламыта барда. Онтон наға түргені қомылды бұттара. Кыргыттар, жөжелер, кергеттерін ағал бұттара. Оны мен самай правой рукам деққа Любовь Евтропьевна Хлопкова, медик, кені же ол бұғыны наға жөйді кепсетір жаны қытта кені. Олық ұтылын ұлларан, олық көстеді олы әркейіні болан кепсетен, ағалан, кергеттеріттен көңіллетен. Олық барытын наға жөйді кепсетен ұтықкені наға ұлған өңәліғ бейіға. Любовь Евтропьевна ол бұғыны болан. Онтан же барды ағаламыда, ретро-данстен бейін самбылдары бекпететі балының көкенін. Қорыққа көрем мұна театры барабы бұд. Бейтіне кем наға жөйдік өйе біті. Карякина Антонида Николаевна. Үхі келдерен, қорат күнігер келдерен, үңіран ағалы автобус ғыта. Наға жөйдік, онтан жаммыд сүргелері көті ғылен. Үйерін көтен, бігі жөйе біппіте, бігі звездалар күрдік олық просто наға жөйдік хананан саматсанкалары нағар дәбіте. Онтан тамақтанабын бұл туынан туғанан Антонида Николаевнаға. Оны хамай главный кехебет Михаил Захарович сивсеп болдыға жел. Кені чепчақ қайдан, кені бартын бейтін ұңыра күйін ая қомуя тардан алан, манны ұтыққа сөбелеген амалаған бартын бұланнан, бартын ұлық бейт по проторенной дороге жабыт ұлық бартын оңыран берен тәріен, кені үлетін әлбек. Через 30 лет с поддержки единомышленников, которые с энтузиазмом поддерживали новые начинания, 9 мая 2010 года в Якутске состоялся первый конкурс-фестиваль «Вальс Победы». В мероприятии принимали участие известные танцевальные коллективы бального танца города Якутска, Мегино-Кангаласского, Намского и Хангаласского улусов. С тех пор фестиваль проводится каждый год. В спорткомплексе «50 лет Победы» в апреле 2019 года состоялся юбилейный 10-й конкурс-фестиваль. Мероприятие поддержали правительство Республики Саха, Совет ветеранов Республики, Управление физической культуры и массового спорта. Идея нашего фестиваля – это в том, чтобы охват
от детей до старшего поколения. У нас были дети 6 лет, да, и участники, которым за 90. Участников каждой возрастной категории всегда очень много, и у нас всегда проходил по системе, как проходят конкурсы бального танца. Турнир начинается от 48-го, 24 финала, да. Четвертьфинала входят только 24, полуфинале 12 пар, в финале попадают только всех участников, да, 6-7 самые лучшие пары. У фестиваля есть постоянные учредители, такие как Дом дружбы народов имени Кулаковского, Народный коллектив бального танца «Мозаика» и Федерация танцевального спорта Республики Саха-Якутия. Концепция развития фестиваля «Вальс Победы» принимается во время ежегодных совещаний Федерации танцевального спорта Республики. В обсуждении принимают участие руководители танцевальных коллективов Республики, ветераны и активисты танцевального движения. Проект с каждым годом обрастает новыми направлениями развития. В Покровске устраиваются конкурсы бальных танцев для начинающих. В Намском районе на высоком уровне проводятся ежегодные смотры ансамблей. Iyi buha, asılı buha, benim nemene beğendiğinden dolguyan, tağız parikten baran gelen bildirin külen baran taksan kaldığına daha kadar kumultular, yamayanlar daha komayollar yanında söylediğinde kıdastar. Onu sana dinleyen benim toka antamanga kitabın tundidagi kitabın. Olin tebem bileminen tokuna nasıl ay arkadaşlar tanıdan bolanın. 2015 yıllık etikayı hettuğun süreler anan konkurs ансамбле бального танца ден проект он он амна на то ханамна жебатык улханбай кыскабы саңа улага кийбите онна кесетен наха шөйде манеге то конкурсы бүппүт Ансамбльлер кене. Ага. Онно элбек паракыттар. Тоққа месет севетерин паралар холору ансамбльне киренне барыжы медалилар оджун ансамбльгында каян катон намында шүргелер көтөгүлден үйрен баралар. Ono sanan to hakku tuni bekalakna kulan barang sa tuure kna kambara nebi orienté concours ensemble qui bide che baye o que tinja sala joja ensemble ker benuna sura kan no medo ke kristan Оннотон концерттерге кыттарга банын күнү варстан бара тахын калбап болгонжи. Отдельный номер, отдельный Орин сылай би топутуар паларани отер манник тема аген тема беребит. Тема ол теманан бары ансамбльларында бенунен наха че паснап кылыраңурунта агалалдар. Один из сильнейших турниров, возникший в рамках проекта «Вальс Победы», ежегодно организовывается в Мегино-Кангаласском районе. Танцующий народ знает его как фестиваль танца «Кыталык». Это движение сейчас не ограничивается территорией Мегино-Кангаласского улуса, он давно вышел за пределы района. Турнир в этом году включили в программу «Эстафета культуры Мегино-Кангаласского улуса». Танцоры ансамбля «Кыталык» исполняют отечественные бальные танцы, а также европейские и латиноамериканские бальные танцы. Хореографы Илья Крылов и Василий Павлович Винокуров, два ярких представителя руководителей ансамбля «Кыталык», ставят для турниров прекрасные танцевальные номера и являются одними из самых ярких двигателей проекта «Вальс Победы». Клуб любителей отечественных бальных танцев ден бияха ансамбль бутыгар 2-12 жылдан сағалан үлелі жар. Онна олыс әлбәқ аға хаста бейентен аспы саста жонлар білін жарықтан алылар. Олар бұла әлбәқ сетихилерді әқтір. Бастықы жүзаларынан Натальева Анна Катаева, онна Борис Борисович Суздалов болалар. Мен мұлланы 2-19 жылдан кенелері сағалаятчына үлелі жабын. Билеген бұлланы «Вальс Победыға нар кыттабыт», бальдың күйліге олысы білілілер, коллективітер білеген 34 кеге жарықтанар. Бияға оны коллективітер бальдың күйлінен олысы әлбәқеме оғысы білен жарықтанар.
Вальс Победы ме кытталлар. Билин меха коллектив бүтігер тёддантын таққаға жарықтаныр барлен күйіне. Онна орта хасақтарға ден хобби группа ден коллектив бар. Онна сүббелеріттен бестергерлі бар жондар мен жарықтанылар. Онна 14 кеге білген жарықтаны хаджалар. Тоқ үлі хаджанлар. Специальный сыратын, онна үңкүйіні сөбіләнді бары кеғай кәлендер жарықтаналар. Бұл бүтәк конкурс намға бол бұда. Радуга 2020-тен олынна олысы шөйдік сетейлі мекітті бұд. Аға хастан жонлар бұд ансамбльға басы кемесі бол бұдтары. Күдуанны биддейләні өндеке меселеге шөй меселері ұлатчылар. Бұл қыталық үнкі ансамблын ехенен күджа саста жонлар жарықтанын бұд, күтті бұд. Онна әлбәқ сетейләні бұд. Он әлбәқ конкурстарға кітті бұд, бұл Вальс Победа тағанында болын. Атын республиканская турнирдерға. Онан бияға бұл күджас жоңға бұл бәрінен кі әлбәға берер, стимул берер, олаққыта дығыны берер, бұл дұровия бұтын көннері бұд. Онна әдер итчатқа оғылар бұтуар, сеттер бітер қолыбыр бола бұд. В 2018 году в Якутске был организован творческий проект «Кырджибат вальс» на песню заслуженного работника культуры республики, известной мелодистки Галины Шахурдиной. 8 мая на площади Орджоникидзе состоялась церемония проводов призывников Якутска на военную службу, и звуки нестареющего вальса звучали для будущих защитников Отечества. Разные поколения в едином ритме кружились в классическом танце. Самому старшему участнику проекта «Кырджибат вальс», ветерану Великой Отечественной войны Роману Романовичу Охлопкову было тогда 93 года. Роман Романович и его партнерша Александра Константиновна Татаринова к тому времени уже являлись шестикратными чемпионами Республиканского фестиваля-конкурса исполнителей бальных танцев «Вальс Победы». Песня Галины Шахурдиной «Кырджибат вальс», неся частичку души якутян, стала своеобразным символом Дня Победы в Якутии. Кырджибат вальс ден ырым мен осколатағы сылларбын, эдер саспын ақтан санан суруйбыт ырым болыр. Ол күрдік 1990 сыллаққа радиянан «Амурские волны» ден ырын іштен быры пластинкатын оскола бечердерге туроран, доғыйын күлір бүтін санан долгуян, ол бұғығар анығы эстрадны ырылартан вальспыт үтіріллен, қарының күйбі думнуға қалық мұңы боллаға ден қарастан ылбытым. Соторой бір әдеркен састырым аргыға алыптақ дорғонын білген дағаны ден тыллар, тирен кәленнер, устунан тыл матып сиеттиһен үлүһүйен ыллаан киирен барбытым. Оччолорго мен ырыаларым аптырытыаттаах истээччитигер иэбэр иһитиннерен кайганан ол саҕана фонограмма диэн саҥа үөлүөн эрэркемигер бир дойдулаах бар саха культуратын үтүөлээх үлэһитигер музыкан Георгий Сергучевка дьиэтигер тиэн иһитиннерен эбиитин «Амурские волны» онно чолорго сөбүлээн ыллаабыт вальстаабыт доҕорбор диэн нам мелодиһин Шестаков ырыатын матыыптара проигрыш кемигер иһиллэллэре боллар диэн Георгийттен көрдөспүтүм. Онон санаам хоту бертээхэй фонограммаланан бу отут сыл устата ыллаан келбиппен Георгий Сергучевка макталы муңура суох. Түгэнинен туһанан истин мактал тылларын этебин эһиэхэ. Истээчилер бер ага көлүөнөм жанугар ырыабын ылынан ыллаан тоян келбиккитигер. Катастаагы тускул культурный центр коллектива ырыабар клип устан үйетиппитин ама умномдо. Оттон булахан проегі көғіләбіт, тәрейбіт, сағы культуратын үтүөләг үләйті Михаил Захарович Сивсепка. Онна кыттыны ылбыт үнкүй бөлөктөрүгөр бараларыгар барға мақтал болду. Наш проект, естественно, тоже была и есть Елена Степановна Прокопьева.
она как-то мне сказала: Миша, надо, хорошо было бы вот такое сделать. Естественно, я с такой инициативой пришел в управление культуры мэрии города, и Антонина Николаевна с удовольствием поддержала. И действительно, это был такой очень красивое выступление открытой площадки. Талисманом конкурса фестиваля «Вальс Победы» стал ветеран Великой Отечественной войны Роман Романович Хлопков. В память о прекрасном танцоре с 2019 года по решению оргкомитета в положении фестиваля «Вальс Победы» введен кубок имени ветерана Великой Отечественной войны Романа Романовича Хлопкова. Постоянный организатор проекта ансамбль спортивно-бального танца «Мозаика» является заметной фигурой в мире бального танца Якутии и ежегодно радует любителей бальных танцев организацией творческих проектов. Последние годы я с ними работаю, очень способные ребята, всегда любят все. Ну, мы не только, им интересно, конечно, не только одни старинные бальные танцы, советские бальные танцы, да, они танцуют европейские, латиноамериканские танцы, поэтому наш коллектив всегда все, можно сказать, все направления бальные танцы пропагандируем в нашей республике. Наш коллектив спортивно-бального танца «Мозаика» хобби-класс был создан в 2009 году энтузиастами-любителями танцев. Среди нас есть учителя и строители, преподаватели и госслужащие, ученые и авиаторы, и люди других профессий. За эти годы было множество участий в различных турнирах, фестивалях, концертах разного уровня, а также организации ежегодного зимнего бала «Мозаики», неоднократных поездок на гастроли с пропагандой спортивно-бальных и отечественных танцев. Мы безмерно благодарны нашему руководителю, заслуженному работнику культуры Республики Саха-Якутия Михаилу Захаровичу Сивцеву, отличнику культуры Республики Саха-Якутия Юрию Захаровичу Алексееву и Эльвире Емельяновой за постановку наших танцев. Я всегда хотел танцевать венский вальс. Как-то раз моя знакомая по танцу Галина Копырина пригласила меня в начинающую группу ансамбля «Мозаика». Из года в год нас стало больше и больше, и мы разучивали больше танцев, и мы стали уже из группы начинающих, стали уже каким-то большой группой, хобби-классом. Вальс Победы для меня стал не только как соревнование, но и я как раз вспоминаю в это время своих ветеранов, которых я знал в детстве, в молодости. И поэтому для меня этот праздник воспоминаний. Я хотел бы остановиться на репертуаре ансамбля «Мозаика». Он довольно солидный. Это около 20 серьезных постановок ведущих хореографов республики. Упор делается на европейский стандарт, на латиноамериканскую программу танцев. Это прежде всего, если европейские танцы брать, значит, медленный вальс, венский вальс, квикстеп, быстрый фокстрот и, конечно же, танго. Мы активно участвуем во всех спортивных турнирах, соревнованиях, которые проводятся как в городе Якутске, так и в улусах нашей республики. Для хобби-класса ансамбль «Мозаика» является, наверное, флагманом такого любительского движения бальных танцев в республике. Авторский проект «Вальс Победы» Михаила Захаровича Сивцева дало второе дыхание о развитии бального танца в нашей республике. Ведь не секрет, раньше любой вечер, любое мероприятие в сельской местности, в деревнях проходили с исполнением бальных танцев. Это соревнования дают возможность участвовать многим людям. Это в основном люди преклонного возраста, которым дается возможность не только радоваться
исполнителям выходить на сцену и радоваться, но и укреплять свое здоровье, общаться. Благодаря вальсу Победы у нас в республике бальные танцы будут развиваться и будут еще больше привлекаться. Я надеюсь, что этот конкурс еще будет продолжение иметь. В 2019 году состоялся 10-й юбилейный фестиваль исполнителей бальных танцев «Вальс Победы». Автором и идейным руководителем является наш Михаил Захарович Сивцев. Фестиваль «Вальс Победы», ставший визитной карточкой нашего коллектива «Мозаика», в течение 10 лет охватил все центральные улусы республики. В течение года проводятся районные и зональные конкурсы. Мы очень рады, что участвуем в этом турнире «Вальс Победы». 7 и 8 декабря 2019 года в историческом парке «Россия. Моя история» прошел традиционный ежегодный зимний бал мозаики под эгидой проекта «Модун Кюз». Участниками зимнего бала стали более 300 танцоров со всей республики. В эти дни состоялся дебют танцев «Сангахар» в постановке руководителя студии «Санрайз», отличника культуры республики Юрия Захаровича Алексеева в исполнении участников танцевальных коллективов «Мозаика» и «Санрайз», и танец «Атах-Огора» в исполнении студенческого народного ансамбля танца «Ар-Артек» Арктического государственного института культуры и искусства в постановке отличника культуры республики Маргариты Скрябиной. Проект «Мозаики» прошел совместно с презентацией очередного номера журнала про культурные жизни республики «Аяркут», своеобразно объединяя разные направления и стили творчества. «Вальс Победы» были история. Барныңгы историята урукаттан үмкүлемит үмкүлер. Бұл серинеттен тусты пити каракавияк үмкүлемит үмкүлер балади. Ол қағанды олық сүде хыстай. Олық бұқата Михаил Захарович оннаттан барныңгы салаячылар бар боланлар. Бұл хақа хергер ажақайын сөргітілінне. Оны олық білін оғылар әме дальше барын ехеди ханыбын. Оннаттан маннық, точно маннықта бол батар қайдағар әме биреметте герсепті вехиннерер кына арыятынлык туқтан темаланду, атынлык формаланду, қаянды ытықтырын нада жиғаныбын. Дорогие участники нашего фестиваля «Вальс Победы», я желаю вам крепкого здоровья и, как сказал наш знаменитый президент нашего Российского танцевального союза Станислав Григорьевич Попов, танцуйте и будьте счастливы. Есть истории легкие и короткие, которые не остаются в памяти, а есть реальные и живые истории длиною в жизнь. Именно таким является проект конкурса фестиваля «Вальс Победы». Каждый год 9 мая мы отмечаем этот великий День Победы, День чествования ветеранов войны и тружеников тыла. Еще 9 мая для россиян является праздником, который подчеркивает гордость и силу нашей страны. В этот день звучат мелодии любимого вальса, знакомых и любимых солдатами Великой Отечественной войны. И пусть веками звучит вечный классический вальс Победы, и кружатся пары в радости и счастье, напоминая нам о цене мирного неба над землей.